Всем доброго времени суток, друзья. Хочу сказать вот что. Постоянно обновляю главную страницу на своем канале. На YouTube. Ну, слежу там за количеством подписчиков, за количеством лайков. И... ой, честно, меня что-то такая радость нахлынула. Если честно, мне очень-очень приятно иметь даже 16 подписчиков. Это ну и 6 лайков, получать, ой вы не представляете, как это приятно, что есть люди, которым не все равно, которые смотрят себя, и им интересно, ну хотя бы они делают вид. Единственное, какое ну, что хотелось бы сказать, хочу я больше вашей активности, то есть не стесняйтесь, пишите комментарии, мне будет вдвойне приятно знать, что ну, вы как бы не так от балды там смотрите, ставите свои лайки. Свои лайки. Ладно, не важно. Ну, в общем, я вас... Сейчас будет так пафосно сказано, но правда, люблю вас уже очень 16 человек. Ну, конечно, меньше моих подписчиков. Но, тем не менее, даже 10, даже 5, даже, ну, каждого из вас очень люблю я сильно. Вся уже извелась, потому что чувства накрывают с головой. Я надеюсь, что у вас все хорошо. Завтра я уже пойду в школу. Мама сказала, что я так больше не делала. Наверное, больше так не сделаю. Ну да, осталось учиться неделю. А, хочу пожелать вам всем сил набраться. Осталось немножко. Прорвемся, друзья. Прорвемся. В общем, со всеми прощаюсь. Целую.